Как стать звездой авиации за 20 лет? Просто разработай самолет с вертикальным взлетом и, почти убей пилотов. Як-38 – самолет, который был не только на высоте, но и прямо в аварийных ситуациях. 200 машин, 48 катапультирований и 32 эпичных аварии – это что, тестирование или развлекательное шоу? Но подождите, мы еще не закончили, как одно советское сопло оказало влияние на F-35? А это мы расскажем в следующем видео. Подписывайтесь, чтобы не пропустить еще больше авиационных приключений.